Через несколько лет на все это будет тяжело смотреть. Парковки, дворы, задворки автосервисов и промзон окажутся забиты одинаковыми выгоревшими кроссоверами, которые когда-то считались выгодной покупкой. Так говорит механик с 15-летним стажем, медленно проводя рукой вдоль ряда белых машин, стоящих в ремзоне с распахнутыми капотами и разобранными моторами. За свою карьеру он видел многое. Уставшие Логаны, Солярисы с пробегом под 500 000, машины, которые работали до последнего болта. Но такого никогда. Чтобы автомобили массово и синхронно выходили из строя, не дожив даже до 100 000 километров. Сегодня мы говорим о том, о чем предпочитают не говорить вслух. О скрытой стороне китайского автомобильного бума, о том, что происходит с яркими напичканными технологиями и внешне привлекательными Chery, Haval и Geely, когда они попадают в условия такси, работающего 24 часа в сутки 7 дней в неделю. Всего пару лет назад эти машины казались спасением. Уход корейских и европейских брендов оставил на рынке огромную дыру, и китайские производители без колебаний ее заполнили. Таксопарки хватались за любую возможность обновить парк. Водители радовались комфорту и опциям. Пассажиры удивлялись экранам и панорамным крышам. Владельцы парковок считали будущую прибыль. Казалось, все сошлось идеально. Но восторг длился недолго. Примерно столько же, сколько держится декоративный хром на руле. Сегодня те же самые владельцы таксопарков считают убытки, от которых становится не по себе. Водители открыто отказываются выходить на смену на отдельных моделях, выбирая любой другой автомобиль, лишь бы не садиться за руль очередного китайца. Что же с ними происходит на самом деле? Почему коробки передач умирают на 50 000 километров? И правда ли, что через несколько лет эти машины будут стоять никому не нужными рядами? Сегодня мы услышим ответы от людей, которые каждый день имеют дело с этой реальностью. Пока мы обсуждаем, как машины становятся все дороже, как утиль-сбор, налоги и жадность рынка превращают обычный автомобиль в роскошь, я поймал себя на мысли. А ведь с детьми сейчас происходит ровно то же самое. Раньше первая машина это был велосипед, потом мопед. А сейчас даже детский транспорт. Это уже почти автопром, только в миниатюре. И вот здесь на самом деле есть интересный момент. Недавно мне попался детский электромобиль Ядя Муравей. И это не просто игрушка из разряда покатался и забыл. Это реально первый личный транспорт для ребенка, со своей философией, как у взрослых машин. Ядя это бренд, который многие знают по электротранспорту для взрослых. И они сделали отдельную историю для детей от 3 до 7 лет. Муравей выдерживает до 30 кг. У него устойчивая конструкция, нормальная эргономика и, что важно для родителей, ограниченная безопасная скорость. Здесь две скорости. Первая для тех, кто только учится, вторая для более уверенных пилотов. Максималка специально сделана такой, чтобы ребенок кайфовал, а родители не хватались за сердце. По автономности тоже все по-взрослому. Аккумулятора хватает примерно на 2 часа езды, а полная зарядка занимает около 5 часов. То есть это не история 10 минут и все, пап не едет. Реально можно выйти на прогулку и не думать о батарее. Но самое важное это не цифры. Самое важное это эмоции. Для ребенка это ощущение собственного транспорта, ответственности, управления. То самое чувство, которое мы с вами когда-то поймали, когда впервые сели за руль, только в безопасной детской версии. И кстати, это отличный повод для семейных прогулок. Пока взрослые обсуждают цены на машины и утиль-сбор, ребенок просто счастлив, что у него есть свой муравей. Ядя Муравей продается у официального дистрибьютора, ссылка будет в описании. Переходите и покупайте подарок, который принесет ребенку незабываемые эмоции. Давайте вернемся назад на 2 года. Российский авторынок тогда трясло. Один за другим страну покидали привычные бренды. Hyundai, Kia, Volkswagen, Skoda. Машины, которые десятилетиями были основой такси, просто исчезли из продажи. Парки оказались в тупике.
Старые автомобили доживали последние месяцы, а заменить их было нечем. И тут на сцену вышли китайцы, яркие, современные, щедро оснащенные. Большие дисплеи, кожаные салоны, панорамы, адаптивный круиз. Все то, за что раньше приходилось серьезно доплачивать, теперь шло в базе и за относительно разумные деньги. Cherry Tiggo 7 Pro, Havail Jolion, Geely Atlas Pro, Coolray – эти названия стремительно заполняли городские улицы. Первые месяцы лишь усиливали уверенность. Машины ездят, клиенты довольны, водители не жалуются. Мелкие недочеты списывались на адаптацию к рынку. Но затем начали всплывать тревожные сигналы, поломки, очереди к дилерам, недели простоя в ожидании запчастей. И именно тогда стало ясно, у этого автомобильного чуда есть крайне неприятная изнанка. Эйфория испарилась буквально за несколько месяцев. Сегодня те, кто еще недавно нахваливал китайские машины, хватаются за голову, а водители устраивают настоящие бунты. Почему автомобили, которые должны были стать надежными рабочими инструментами, превратились в проблему? Начнем с самого болезненного примера – Chery. Бренд, который для многих таксопарков стал настоящим проклятием. Наелись на всю жизнь. Так описывает ситуацию Назар, владелец крупного парка. История Tiggo 7 Pro превратилась в кошмарный сценарий. Покупка, восторг, а через 50-80 тысяч километров мертвый вариатор. И это не единичные случаи, это массовое явление. Коробки выходят из строя одна за другой. Для такси 50 тысяч километров – это всего несколько месяцев работы. Машина еще не успела отбить вложения, а уже встает колом. Дальше начинается классика. Дилер, экспертизы, затяжки сроков. Итог почти всегда одинаковый. Неправильная эксплуатация. Владельцы в недоумении. Что значит неправильная? Машина возила пассажиров по городу. Или ее нужно было поставить под стекло и раз в месяц протирать салфеткой. В итоге парки вынуждены либо ждать дилера месяцами, либо лезть в ремонт самостоятельно. И то, и другое риск. Отремонтированная коробка может прожить еще пару месяцев, а может умереть через неделю. А проблемы на этом не заканчиваются. Электроника сходит с ума, экраны гаснут, ошибки не читаются, рулевое управление рассыпается. За короткий срок автомобиль превращается в постоянный источник расходов. Результат предсказуем. Десятки одинаковых Chery стоят без движения. Продать значит зафиксировать огромный убыток. Эксплуатировать значит постоянно терять деньги. Водители просто уходят, потому что ждать запчасти из Китая – это не работа, а выживание. На этом фоне Havail и Geely выглядят заметно лучше, хотя идеалом их тоже не назвать. Havail Jolion стал основой многих парков. Машина, которая действительно может работать. Да, у ранних версий были проблемы с датчиками и электроникой, но эти болячки понятны и лечатся. Механики знают, что и где ждать. Это предсказуемый износ, а в такси это огромный плюс. После 100 тысяч могут появляться масложор, намеки на турбину, но это не обвал на первых месяцах. Geely тоже держится достойно. Coolray ценит за динамику, Atlas за простор. Да, есть течи, есть нюансы по коробке, но машины позволяют зарабатывать, а не стоять в сервисе. Ключевая разница проста. С Havail и Geely ты понимаешь, чего ждать, а с Chery каждый день как лотерея. И теперь главное, проблема не только в поломках, проблема в системе. Китайская философия не предполагает ремонта. Узел меняется целиком. Нет ремонтных размеров, нет мелочевки. Треснула накладка, меняй деталь в сборе. Рейка целиком, фара полностью. Это не автомобиль, а одноразовый набор. Добавьте сюда логистику, месяцы ожидания. Машина стоит, каждый день простоя минус деньги. А водители уходят туда, где еще остались живые солярисы. Дилеры тянут время, гарантия превращается в формальность. В итоге таксопарки оказываются в ловушке. Продать такие машины невозможно без колоссальных потерь. Эксплуатировать убыточно. Вот почему на стоянках все чаще можно увидеть ряды одинаковых белых кроссоверов. Когда-то они символизировали новую эпоху. Сегодня это памятник завышенным ожиданиям. Китайский автопром сделал огромный шаг вперед. Дизайн, технологии, цена. Но гражданская эксплуатация и такси – это разные миры.
В первом китайцы выглядят нормально, во втором многие не выдерживают экзамен. Черри этот экзамен провалил. Хавел и Джили сдали с оговорками. А главная проблема не в железе, а в системе обслуживания и философии одноразовости. И теперь вопрос к вам. Стоит ли покупать китайский автомобиль для обычной жизни? Или все это проблема исключительно такси? Пишите свое мнение в комментариях. Ну и шутка на прощание. Сегодня узнал, что АвтоВАЗ начал отправлять нераспроданные изделия в Иран и Йемен. Сделал 3 вывода. Первое – это вопрос принципа. Оплатить логистику и пошлины там, но ни в коем случае не устанавливать адекватные качеству цены здесь. Второе – дружба с этими странами нам точно не светит. Третье, теперь я точно знаю, на что потратили утиль-сбор за мою иномарку. А больше автоновостей, инсайдов и юмора вы найдете в наших Рутуб, ВК и Телеграм каналах. Подписывайтесь, ссылки в описании.